ушибком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Пане наш Боже, одари нас усилий цнотами сердца Твоего Сына и запали Его наилюбовью, как мы стали подобными до Его и отримали удел у вечном откуплении праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает в едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Аминь. Читание послания Гавриила. Браты, нехай Твоя братняя любовь, не забывайся так само про гостинность, бо прозъединение, которое не ведаючи, гостинно приняли анёлов. Пам'ятайте про в'язнів, ви зняволені разом з ними, і про тих, хто терпить, ви самі ви утілі. Нехай во всіх суженствах буде упошання, а ложа нехай буде безоганна. Бо распутников и чужеложцев осудить Бог. Не будьте серебролюбными, но задовольняйтесь тем, что маете. Бо он сказал: «Застанусь с тобой и не покину тебя». Так что смело можем сказать: «Пан мой помощник, и не буду бояться, что может зробить мне человек». Пам'ятайте про наставников ваших, які обещали вам Божие Слово, и розважаючи про конец їхнього життя, наследуйте их веру. Иисус Христос, той самый вчера и сегодня и навеки. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан мое святло и мое спасение. Пан мое святло и мое спасение. Пан мое святло и мое избавление, кого ж мне бояться? Панахова життя моего, кого ж мне полохаться? Пан мое святло и мое спасение. Коли выступит субрать мне войска, не сполохается мое сердце. Коли вздымется субрать мне битва, и тады я буду сподеваться. Пан мое святло и мое спасение. Он ховает меня своим шатры, у дня счастья, укрывая меня своим сховище, подымая меня на скалу. Пан мое святло и мое спасение. Буду шукать Твоего обличия, Пане, не ховай от меня своего твару. Слуги своего не покидаю в небе, Ты моя допомога, не откидай меня. Пан мое святло и мое спасение. Аллилуйя, аллилуйя.
справедливости. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Marka. Аминь. U той час король Ірод почув про Єзуса, бо ім'я Його стало відомим і сказав: «Гэта Ян Хреститель уваскрос мертвых, і тому цуды творяцца ім». Іншыя сказалі: «Гэта Ілья», і яшчэ іншыя казалі: «Гэта пророк, або як адзін з пророкаў». Калі Ірод пачуў гэта, ён сказаў: «Гэта Ян, якому я адсек галаву, уваскрос». Бо сам Ірод паслаў схапіць Яна і зняволіць яго ў вязніцы з-за Ірод'яды, жонкі брата свайго Філіпа, таму што ажаніўся з ёю. Бо ён казаў Іроду: «Не дазволена табе мець жонку брата твайго». А Ірод'яда злавалася на яго і хацела забіць, але не магла, таму што Ірод баяўся Яна, ведаючы, што ён чалавек справядлівы і святы, і аберагаў яго. Шмат разоў чуў яго і непакоіўся, але слухаў яго з ахвотай. І настаў зручны дзень, калі Ірод у дзень сваіх народзінаў прыгатаваў вячэру сваім вельможным тысячнікам і старэйшынам галілейскім. І увайшла дачка гэтай Ірод'яды і танцавала. І спадабалася яна Іроду і яго гасцям. Кароль сказаў дзяўчыне: «Прасі у мяне чаго хочаш, і я дам табе». І шмат у чым пакляўся: «Чаго не папросіш, дам табе, нават палову майго каралеўства». Яна выйшла і сказала маці сваёй: «Чаго мне прасіць?» Тая адказала: «Галаву Яна Хрестителя». І яна адразу хутка ўвайшла да караля і прасіла, кажучы: «Хачу, каб ты даў мне зараз жа на місе галаву Яна Хрестителя». Кароль вельмі засмуціўся, але за клятвы і тых, хто быў пры стале, не захацеў ёй адмовіць. Кароль адразу паслаў брата і загадаў прынесці галаву Яна. Той пайшоў у вязніцу і адсек яму галаву і прынёс на місе ягоную галаву і аддаў яе дзяўчыне, а дзяўчына аддала яе сваёй маці. Калі пра гэта даведаліся вучні Яна, яны прыйшлі і забралі ягонае цела і паклалі яго ў магілу. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Першае чытанне сёння нам гаворыць дакладна, як мы маем паступаць. Няхай трывае братняя любоў. Першыя словы гавораць аб усім, як мы маем адзін аднаго шанаваць. Братняя любоў – гэта незвычайная любоў. Гэта азначае тое, што я гатоў дапамагаць камусьці, як блізкаму свайму. Няхай трывае братняя любоў. І далей гаворыць: «Не забывайцеся таксама пра гасціннасць, бо праз яе некаторыя не ведаюць. Гасцінна прынялі анёлаў». Не ведаючы, гасцінна прынялі анёлаў. Памятайце пра вязняў, быццам вы зняволеныя разам з імі, і пра тых, хто церпіць, бо і самі вы у целе. Памятаем, у Святым Пісанні неаднакратна гэтых гасцей прынимае таксама Авраам, калі прынимае 3 анёлаў у гасціну. Як самого Бога прынимае, бо адзін з них это сам Пан, з якім потом будзе Авраам размаўляць і таргавацца, калі прыйдзе і скажа, што трэба Содому і Гамору уничтожыць, і там будуць таргі весціся якраз пасля гэтых 3 пасланняў, 3 анёлаў, якія прыйшлі. Таксама лёд
до якого прийдуть твоїх посланців, будуть так само аньолами. Він їх і так само позове у гостину. Так що кожна гостина, кого ми запрошаємо, і нічого не чекаючи, це вельми важливо, не ведаючи, ведається, у праві Старого Заповіту гость лічився важнейший, ніж хтось з близьких. Гостя прийняти, це, можна сказати, навіть віддати своє життя, але як гостю було як мага найлепей. Тому і послання до Гавреїв звертається, нехай триває братня любов. Не забувайте так само про гостинність. Ось чому. Каб звернути увагу, яка це любов повинна бути. Що, не глядячи, що може нам чогось не хапає, як ми вміли. Це відносно до Божого права нам сьогодні тичиться. Нам так само Божого права дати. І ми так само його маємо прийняти як гостинність. А приймаючи гостей, ми хочемо найліпше їх угостити, прийняти. І так само, приймаючи Боже право, ми так само повинні відати, що ми ліпше і найліпше його приймемо, тим найбільше ми його скористаємо. Тому це само право буде стане в обороні перед нами. Та й ті ангели, які будуть говорити, а от також будуть виходити, що гляди, утекає отсюда, бо за хвилинку прийде огонь, чистий, спалить Содому і Гомору. І Льот это ще так довго стояв і роздумував над этой ситуацией истинности. И написано в Святом Писании, что эти ангелы оторвали его от его маемости. Оторвали его, дочок его и жонку его. И вывели хутко поза город. Бо коли человек, умея принять Божий закон, так и Божий закон народный способ будет проводить нас оторвать, как мы не загинули на смерть, а смертью является тяжкий грех. З вдячністю Христу за суд, який Він учинив у нашому житті, узнесем про Його посредництво до Бога наші супольні молитви. Молимся за святый костел, как про сакрамент поєднання і привел людей до Бога. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как он неспинно отрыгивал святло и допомогу Духа Святого. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за вызнавцев нехристианских религий, как они были открыты для правды и знайшли ее у Христе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, захопленных особою Иисуса, але не верующих в Его боскость. Как с Божьей допомогой они дошли до познания этой правды. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, собранных для алтаря Пана, как мы не забывали дякувати Богу за все ласки, які от Его отримливаем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о всіх інтенціях і складаємо святейшую ахвяру, доручаючи Божої милосердності для живих здоров'я, навертання потребних Божих ласкав, а для померлих радості у Благодарстві Небесним Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, Ты в Иисусе Христе оказываешь нам свою любовь, учили, как мы николи не отбавлялись от даров Твоей любовной добрыни, праз Христа, Пана нашего. Чтоб залилась сердце Иисуса, як річниця милосердности для нас, так и кровь и вода, что пролилась сердце
Ojciec Wszechmogący, Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiary z rąk Twoich na prosławienie i chwałę imienia swego, a tak samo na korzyść nam i всему Kościołu Świętemu. Boże miłosierny Ojcze, w swojej bezmiernej любови ко Христу, Ты спаслал нам Твоего одинородного Сына. Дай, как мы поединение с Ним могли принести Тебе належную охвяру, раз Христа, Пана нашего. Аминь. Pan z Wami, I z Duchem Twoim, uboru serce, uznosi i dawać. dziękuję Panu Bogu naszemu. Godna weta i sprawiedliwa. Правда, годна вета и справедлива, слушна и зловенна, как мы заусюды и всюды Тебе складали подяку, Пане Святый Ojcze, Всемогутный Вечный Божа, праз Христа Пана нашего, Ему услышаны на крыжи у своей бесконцей любови, охверовал за нас себе самого, с Его пробитого Богу пролилась кровь и вода, оттуда взяли початок сакраменты Костела, aby все люди, притягнутые до открытого сердца Zbawcy, z radością czerpali z krynicą zbawienia. Tam uzanioleni Jezusiwi świętymi, my prosławiają Ciebie razem z nimi, usklikający. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Осанна на вершинах. Zaprawdę Boże, Ty światły, krynica wszelakej światości, tam prosim Ciebie, a świeci, że Ty jadali krasą Ducha Twojego, aby oni stali się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podziaku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każuczy: Bierajcie i jeszcie z tego wsie, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składając, podał swoim uczniom, każuczy: Bierajcie i pijcie z jego wsie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka jest za was i za mnogich będzie prolita, dziela odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć. Это великая tajemnica wiary. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего присягания. Wspominając śmierć i złote powstanie Twojego Syna, chwieluję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как всех нас, принимающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал в одно. Pamiętaj, Panie, про Костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаля его в любови разом с Папом нашим Францишком, biskupom naszym Józefom i усім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, які поснули в надії на воскрешение и про всех, кто в ласці Твоей odeszł z tego światu i dozwól im ubaczyć światło oblicze Twojego. Proszę Ciebie, zmiłuj się nad всеми nami, jak my zasłużyli udziału życiu wiecznym
u jedności z Najświętejszej Bogorodzicą Panną Maryją, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, błogosławionym Ojcem Bronisławem i всеми świętymi, jakie sprawiedliwie upadawali się Tobie, как z nimi my chwalili i prosławiali Ciebie, przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Przez Chrysta, z Chrystom i u Chrystie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogutny, u jedności Ducha Świętego, usia szana i chwała, wraz u wieki wieczny. Amen. Молим себя Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, который есть в мире, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в искушение, а избавь нас от злого. Prosím Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła, daj łaskawa upokoju dni naszej, da pomoże nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od strachu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Вот Твое благодарство и моc и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю вам, supokój mój dаю wam. Prosim, nie zważaj na grachy nasze, ale na wielu Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna ze Twojej woli, a darić go supokojem i jednością, jaki żyjesz i błogosławisz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Божий, я Тебя лишь на себе, грехи и свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя лишь на себе, грехи и свету, смилуйся над нами. Баранку Божий, я Тебя лишь на себе, грехи и свету, одари нас упокой. Boż baranek Boży, bądź той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony, poklикany na wieczerę Jawonою. Аминь. Я не варвар, как Ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Благослови нас, добрый Иисус, сердцами Твою славляем.
за любовь Твою приносим. Твое все, что сегодня мое, сердце Бога широ просим, Божья нас не покидает. О, святое сердце Бога, небо и вдали спевает. Хватит слышать ласков много, плюс тебе Твой прославляет. Не покинь нас широ просим, и не дай с дороги сбиться. Сердце в Тебе приносим, ласки Божие крыница. Будь все любые зужами, зяй нам сердце пламенями, зяй свою любовь и солнце, нам вечности без конца. Зяй свою любовь и солнце, нам вечности без конца. Иисусе, цветы мои, радость творения мне открыл, стал для меня крыницей вас. Будь прославленный, Боже наш, что для Тебя учинить могу, как показать любовь мою, волю Твою завжди примать, и сердце чистым заховать. Езу, не покидай меня, моя душа Тобой живет, участь терпения положи, вытрывать у Твоей любви, участь терпения положи, вытрывать у Твоей любви. Молимся. Отче ласкавый, мы приняли сакрамент Твоей любови, покорность просим, как мы на земле были подобны на Христа и стали удельниками Его и хвалы у небе, яки же ей владарить на веки вечные. Аминь. Святый Архангел Михаил, держи нас в змагании, будь нам обороной, супроть покусы и паска злого духа. Покорно просим, нехай вознищет Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла сатана и инших злых духов, якие на згубу душную просвете. Аминь. Ряди настань небесный храм, приложить после нас ворожия, уста наши
обратиться к Твоему Наисвятейшему сердцу. Сегодня мы с Абрилом хотим прославить и ушановать Наисвятейшее сердце, выказывающее свою любовь и подяку за все ласки, которые мы потребляем Иисусу. А даруючи Тебе, мы хотим прославлять и утешать Твое Наисвятейшее сердце, деля хвалы Твоей после величия. Мы прагнем скрушенным сердцем, полным любови, перепросить за наши грехи, а так само за кожное учиненное зло на земле, за занедбание добра, отсутность любови, за порушение Твоих заповедей. Мы ведаем, что сами не здольны это сделать. Тому, усведомляючи свою слабость и бездопоможность, покорно просим Тебе, Наисвятейшая Панна Мария, Матерь милостивления, просим всех святых, а так само наших заступников, ангелов, охотников, как были с нами подчас этой адорации и потребовали нас своим заступничеством. Пане Иисус, передусім просим Тебе, спошли Духа Святого, как мы в правде и с покорой могли рассказать Твоей любовью до нас, как мы могли выказать нашу любовь к Тебе, Пане, как всем нашим сердцем могли перепросить Тебе за свои грехи, за грехи наших близких и всех людей. Дух Святый, сойди и распали наше сердце, как молитва и шла с их глубины и была приемной Наисвятейшему сердцу Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, мы, что собрались в этой святыне, хотим поклониться Твоему Наисвятейшему сердцу, полному безмежной любови, усведомляючи свою неудачность и изневажание Твоей любови, хотим перепросить Тебя за наши грехи, за грехи безверия, за знищение веры в сердцах детей и молоди, за погарджение Твоими заповедями в нашем особистом и громадском житии, за то, что хоть изъеднанные мы с Тобой про святый рост, але не инклюдися, как все больше познавать и любить Тебе, будем отказывать. Даруй, Пане, даруй народу Твоему во навеки милосердность Твоя. Даруй, Пане, даруй народу Твоему во навеки милосердность Твоя. За зневагу святого, за необовязковую працу в недели и святочные дни, а так само за марнование часу коштом святой мши и негодное принятие святой коммунии, за обыянковость в относинах для Тебе, Иису, присутным в Наисвятейшем сакраменте. Даруй, Пане, даруй народу Твоему во навеки милосердность Твоя. За разбитие суженства и порушение суженской верности, за забойство ненародженных детей, за грехи пьянства и аморальности, за каждый древний приклад, який мы дали нашим детям и ближним. Даруй, Пане, даруй народу Твоему во навеки милосердность Твоя. За марнование часу, несумленность в праце, за всялякую недоброзычливость и обыянковость до потребов людей, за все, что суперечит Твоей заповеди любови. Даруй, Пане, даруй народу Твоему во навеки милосердность Твоя. За недоход мужности в вызнавании Тебе и отказности за Твой костел, за то, что ставили земные коштовности душей за Тебе, за обыянковость батьков и дорослых до христианского выхования детей и молоди, за то, что не хапая нам отваги свідчить об Тебе заусюди и всюди. Даруй, Пане, даруй народу Твоему во навеки милосердность Твоя. Kyrie eleison, Христе eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Христе, выслухай нас. Ojcze z nieba Boża, Zmiłuj się nad nami. Synie Odkupiciel światu Boża, Zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, Zmiłuj się nad nami. Święta Trójca Jedyny Boża,
Boża, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa, Syna Ojca Sprawiedliwego, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa, w niedzielę Matki Ducha Świętym stworzonej, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa za Słowem Bożym istotna zjednane, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa bezmierznej wieliczy, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa świątynia Boga, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa siedziba Najwyższego, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa Domie Boży i brama nieba, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa pojedyncze ogniszcza miłości, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa sprawiedliwości i lubowi skarbnica, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa dobrymi i lubowi pełnej, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa всіх цнотаў lubienia бездонная, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa wszelakej chwały najdostojniejszej, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa władary zjednania усіх serców, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa u jakim się skarby mądrości i umiłości, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa u jakim się pełnota bóstwa, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa upodobanie Ojca Niebiesnego, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa z pełnoty jakogo my się otrzymali, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa prawa wiecznych wyżynią, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa cierpliwej i wielkiej miłosierności, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa szczodre dla wszystkich, które Ciebie zwiertająca, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa krynica życia i światości, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa miłosierdzia za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa napełnione zniewagami, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa złoczyństwami naszymi zmuczone, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa posłuchmiane aż do śmierci, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa Ciebie probitaje, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa krynicą wszelkiego ucieszenia, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa życiu i uwaskreszenie nasze, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa uspokoju i pojednanie nasze, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa żywania ofiara za grzechy nasze, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa zbawienia tych, kto na Ciebie spodziewają, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa nadzieję tych, kto w Tobie pomierają, zmiłuj się nad nami, serca Jezusa radość wszystkich świętych, zmiłuj się nad nami, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, daruj nam, Panie, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, wysłuchaj nas, Panie, Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami, Jezu, cichy i pokorny serca, uczyń serce nasze dla Twojego chwały. Молим się всемогутный wieczny Boże, глянь на серце найвелейшего Сына Своего, на хвалу и охвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных, змилуйся над теми, кто просит Твоей милосердности, и даруй Ему имя Сына Своего, Иисуса Христа, який с Тобою живе и владает на веки вечные. Присвячення роду людського найсвятейшему серцю Єсуса. О Єзу, наймилейший откупитель роду людського, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтаря. Мы Твоя властность, и Тебе належит служба. Сьогодні кожен з нас щиро вдається найсвятейшему серцю Твоему, как еще боль з'єднаться з Тобою. Многие зовсім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорчаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Езу наиласковейший, притули всегда святого сердца Своего. Благодаром будь нам, о Езу, не только верникам, які николи не отступились от Тебе, але и сынам марнотравным, які от Тебе покинули. Допоможи, как верной душе, вернулись верны в Отцовский дом и не сгинули от восставших его. Будь благодаром для тих, хто помилково чи праз незгоду отлучився від Тебе.
Приведи их до пристанку правды и единства веры, как хутко настала одна учарня и один пастырь, а дары костел Твой беспечную свободою, дай всем народам супокой и сгоду. Учини, как на всей земли, от краю до краю один узносился голос. Хвала Божьему сердцу, за якое пришло до нас спасение, Ему хвала и пошана на веки. Аминь. Святый Боже, Святый моцный, святый несвятый, смилуйся над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несвятый, смилуйся над нами. Святый Боже, святый моцный, святый несвятый, смилуйся над нами. От пожару, голоду, войны и заразы храни нас, Боже, от раптовной и несподеланной смерти стережи нас, Боже. Мы грешные Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Ускоряй наши все, тратить второе право, Боже, новый заповедь, что нам розум не тумачить, свято веры принесем. Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, що і походить, Давцу вечного святла. Аминь. молимся, Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам воспоминание своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували себе плён Твоего откупления, який живешь и благодарен с Богом Отцом едности Духа Святого, Бог, разуще веки вечные. Аминь. Кожний молодець, о хлібі наш живий, у сакраменті, славлю Пана. Кожний молодець, о хлібі наш живий, у сакраменті, славлю Пана. Кожний молодець, о хлібі наш живий,